Я волшебник, дед всевет, мне в обед всего 100 лет. Сказку начинаю, в гости приглашаю. К тем, кто сделал все дела, сказка в гости пришла. Золотое яичко. Русская сказка. Жили себе дед да баба, и была у них курочка Ряба. Снесла курочка яичко, яичко непростое, золотое. Дед бил-бил, не разбил. Баба била-била, не разбила. Мышка бежала, хвостиком махнула, яичко упало и разбилось. Дед плачет, и баба плачет, а курочка кудахчет. Не плачьте, дед, не плачьте, баба, я снесу вам яичко другое, не золотое, а простое. Вот и сказочке конец, а кто слушал, молодец.